В 4 часа утра Загорелся Где-то выше Ничего Выбежали, детей похватали Собак похватали, все Что еще можно говорить Старший помощник начальника смены Главного управления МЧС Украины в Одесской области Судак Владимир Значит, По данному Пожару, который произошел Люздорская дорога 144 Загорание произошло Здание повышенной этажности, что составляло 14, 14 этажей, Значит, загорание произошло на 12 этаже 14-этажного здания. Распространение пожара получило по балконам 12, 13 и 14 этажей. Значит, по прибытию первых подразделений было установлено АЛ-50 для подачи огнетушечных средств на недопущение распространения огня на вышестоящие этажи в квартиры 13 и 14 этажей. Значит, возможность установки автолестницы была затруднена тем, что личный автотранспорт находился рядом на, припаркованном, на припаркованной территории, что составляло труднение установки автолестницы и поле безопасности не давало возможности выдвинуть автолестницу и использовать ее на полную силу для недопущения распространения огня. Делось спасение и эвакуация жильцов нижних, нижних и вышестоящих этажей. Значит, личным, личным составом было э, спасено 4 человека и эвакуировано 25 э, жителей данного дома. Пожару был присвоен повышенный ранг вызова номер 2. Подразделения выехали автоматически на данный объект. Работало 6 единиц основной техники и 3 единицы специальной техники. По данному пожару жертв и пострадавших нет.